Нет, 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 уважаемый, вы глубоко ошибаетесь. Я все понимаю, то есть тут не треба никаких там пристрастий, еще чего -то. Да, я понимаю, про что вы говорите, и буду намагатися вам ответить с приводу ну, ваших зауважений. Воно это долгое, как бы, как бы, зауважение, и оно растянется, как бы, на длительное время, поэтому, скорее всего, это вечерняя тема. Ну, смотрите, то, что касается самой бани и возникновения. То есть баня, да, она так же, как и культура, так же, как и хрещение наступала с византийской стороны. Первые упоминания вообще о бане, то есть были даже там повести временных лет, <coughs> повести временных лет, там в договоре Вечего Олега было, был договор с что купцы, приезжающие в Константинополь, имеют право бани мыться. И таким образом, то есть культура банная, она в любом случае надвигалась оттуда. И еще когда на болотах квакали жабы, Пока лежат здесь уже в этой части на Киевской Руси люди ходили в баню, мылись и были мовник. К примеру, например, в, например, переслав Хмельницком есть старая баня, да, то есть и постройка, которая там относится к 1090 году приблизительно, и в которой мозаика есть, мозаика керамические трубы вот, которая такая же постройка аналогичная есть на территории Софии в Киевской, она относится к 1090 году. Да, но это как бы мы залезли в очень древние времена, но хочу сказать еще также, что казаки мылись, да, мылись простым способом, грели камни, то есть на камни лили воду, да. Потом следующее, Следующее, есть как бы скифское наследие, да, опять же, то есть оно приходило откуда-то, например, это Чан в Лумшорах, то есть это относят конкретно ко, времени, ко временам скифов, и это на Западной Украине, и было уже тогда, как бы люди были знакомы с горячей водой и понимали, что такое мыться и каким образом двигаться. То есть я считаю, что баня, да, я понимаю, вы говорите там про понятие русская баня. Ну, у нас его просто украли, да, баня. Баня, по сути, это, это лужа, да. То есть, а вот лазня, то есть это лазня, наша украинская лазня, да. В, в давнишние часы, да, люди залазили в печь и звици, ну, как ствердживают дейки, да, то есть пошло слово лазня, да, то есть залазили в печи и там грелись то есть это как бы неотъемлемая часть, то что касается ну это как бы очень еще в истории там не было, да, это как баня относится к трипольскому неолиту когда люди, то есть повылазили землянок и начали жить в глинобитных комнатах, тоже находили, то есть много, множество в триполе, то есть множество по Утверждение тому, что бани, были с незапамятных как бы времен. Сегодня, кстати, есть последователи, делает один человек, то есть глиняные бани, да, то есть это реально наследие, наше наследие, это украинская баня. Вот. Русская баня, э, понятие, да, то есть оно откуда-то взялось, да, потерялась украинская, украинская, украинская пароволазня. Я сейчас объясню, то есть несколько вещей. Смотрите, у нас не сумели удержать, как бы, культуру, да, и сохранить это наследие, да, даже если взять на примере э, скажем киевских бань э, изобилие которых было то есть вот на одной например только центральной улице да то есть это большая васильковская крещатик было считайте только троицкие бани это напротив республиканского стадиона караваевские бани и центральные торговые купеческие бани это только три на подоле были бани михельсона э, Бани, ну я не хочу сейчас перечислять, их было одним словом, это море, это были старые дореволюционные бани. Центральные торговые бани, то есть это ровесница московских сандунов. То есть это баня с 1896 года. То есть это в то же время, когда основались московские сандуны, которые считаются культовой баней, и, ну, от которой как бы идет культ. Но вот смотрите, какая интересная. Я был во всех банях, которых только можно было. Когда мы собирались, когда решили, приняли решение, раз после закрытия центральных торговых бань строить строить куреневские бани да получается я вообще эту культуру изучил от и до я был во всех банях практически Москвы то есть я был в сандуновских банях в в Селезневских, Краснопресненских, э в Ржевских, э в каких угодно, то есть только не был. Я был в казахских банях, в, Ба в Казахстане очень сильно развита банная культура. Я был в Алмате, в, в Арасане, был в... в... Астане, в Керемете, да, то есть это дворцы, это огромнейшие, то есть бани, это просто мега, да, там тоже очень развита культура, и поэтому русская баня это понятие относительно, я не видел красивых по-настоящему, посмотрите, вы если так говорите, да, там русская баня, даже веники они вяжут примитивные, то есть наш веник это букет красивейший, да, связанный из березы, то есть или дуба, это просто произведение искусства, у них какие-то, то есть огрызки, и ну, я вообще не понимаю, второе, то есть очень сильно отличается ярусность полок у нас свое как бы да и я вот к примеру лично я я совершенно не понимаю вот эти там нагнетания пары это с пристежкой с прихлопом с притопом эти парения то есть это детский лепит на лужайке то есть я считаю эта культура была э, посеяна скажем ну не знаю, там в 2000 годах, то есть это там проводились банные фестивали и все остальное. И сейчас, если последователя с притопом, прислопом, там это вообще чепуха. То есть у нас грелись всегда по-другому. В центральных торговых банях всегда грелись на высоком пару. То есть это сначала, то есть баня мылась со шланга, да, потом наносилась вода в тазиках, выставлялась на пол, и потом два тазика поддавалась в, в топку. В, ну, в, в, там открывалась ломом такая ну, дверь, скажем, огромная в парилку, поддавалась туда два тазика воды, после этого начиналось как бы парение, вот я так парился с Дмитрием Ивановичем с Захарчуком, и все, кто ходили, они не дадут соврать, и парились с открытой дверью, да, вот такие у нас бани. И это, нашу баню украинскую отличает ярусность полок, вы посмотрите в Куреневских банях, то есть у нас ярусы, да, у них, как правило, ты поднимаешься на один ярус, и там стоит вот такая лавка по периметру, они не греются, даже в санду они там сидят и этими вениками машут как опахалом да а у нас веником растирается русская баня это русская баня а наша украинская баня это украинская баня я могу очень долго рассказывать годами часами я это я этим живу я это пережил и выжил да и как должно быть и какое то есть качество пары и все остальное да то есть я считаю что баню баню, лазню, лазню, у нас просто похоронили, да, то есть выдавили также девелоперскими проектами, я же говорю, полностью ни одной не сохранилось, ни центральная баня, там, потом вместо, вместо на площади Толстого, вместо Караваевских банях офисный центр, Троицкая баня офисный центр. И точно так же это те, что касается старой бани на Подоле, то же самое, на Красное и все остальное. И точно так же были все разрушены бани советского периода. Демеевские бани, Соломенские бани. То есть у нас своя культура. То есть у нас люди выросли и просто ну, в силу вот каких-то определенных обстоятельств банная культура Украины была похоронена. А вот мы занимаемся возрождением банной культуры и возрождением Відродженням української парової лазні, Тобто я вважаю, що українська парова лазня і лазня, така як ми собі представляємо, має бути у всіх городах України, хоч невеличка, але загальна громадська лазня. Вона може спонсуватися. Ну це вже скоріш за все, після війни спонсуватися містом або бути з побудована за рахунок меценатів, так як це відбулося з Коренівської та. Дарницькими, дарницькими лазнями. Тому, шановний, тільки українська парова лазня, ніякої руської лазні. Руська лазня це там на болотах, пусть квакує. Та ми будемо намагатися відроджувати українську парову лазню. Тому, якщо буде цікава розповідь, розповідь, слухайте і далі буде цікаво, колись розповім. Може більше щось до чого. Всього найкращого.